Наше тело это форма. Скульптура тела говорит вообще все про человека. Про то, какого он темперамента, про то, какой этот человек вообще в жизни, даже как он одет, да, мы сразу видим. Счастливого человека видно как? По выражению лица, светящиеся глаза, светящиеся глаза, потому что просто натянутая улыбка, там сразу даже иногда по глазам видно, да, глаза про одно, улыбка про другое. Осанка, дыхание, про то, как человек говорит. Можно говорить быстро, но при этом это будет наполненная энергия. Можно говорить быстро, это будет агрессивно или потерянная энергия. То есть мы чувствуем по каким-то признакам, психическое состояние человека. Можно натренироваться, но это тяжело. Есть люди такие, как артисты, с такой подвижной психикой, с нервной системой синтетической, которые умеют взять скульптуру тела другого человека, перенести на себя и ситуативно выдать, войти в роль, то есть получить энергию другого человека, но жить они всю жизнь так не могут. Даже артист, который проживает на сцене чью-то жизнь, великолепный артист, который может взять энергию, почувствовать, как это, пропустить внутри себя, вот, сделать вот эту историю, получить энергию от зала, да, передать харизму, передать обстоятельства в предлагаемых обстоятельствах передать свой характер героя, я имею в виду, да. Но когда он снимет эту роль себя, он выйдет в жизнь, он включится в свою жизнь, в свою обычную скульптуру тела, в свое обычное видение мира и будет собой. И если он на сцене играл счастливого с блеском в глазах, а там у него конфликт, проблема и разбитое сердце, он опять будет сам такой же транслировать это. Поэтому мы это носитель, короче, человек это носитель своей жизни. Вот можно раздеть человека, извините, наголо, поставить, и он будет носителем своей жизни. Если он не стыдится тела, значит, он будет стоять даже обнаженный перед вами спокойно. Если он стыдится своего тела, значит, он будет соответствующим образом закрываться. Да? Даже если целлюлит, и прекрасные женщины, которые в себе уверены, они не считают это целлюлитом, они просто считают это прибавкой небольшой веси и даже неким шармом. И вообще целлюлит ⁇ это запас организма на случай выживания. Это возможность что-то отложить, и если это будет надо, я использую. И если понять, что он рождается из стресса, и убрать стресс из нашей жизни, ну, значит, его станет меньше. Ну, на эту тему можно очень долго говорить. Целлюлит на самом деле, это же для мозгов сейчас нам рассказали плохо, а для организма это очень нужная вещь, как запас в кладовке гречки.